умный взор, борода седая, лампада перед ним горит. За древней книгой он сидит. Я наконец дождался дня, давно предвиденного мною. Мы вместе сведены судьбою. Садись и выслушай меня. Узнай, Руслан, твой оскорбитель, волшебник страшный Черномор, красавец давний похититель, полночный обладатель гор. Я вижу, как тебе ужасно любовь седого колдуна. Спокойся, знай, она напрасна, и юной деве не страшна. Еще ничей в его обитель не проникал до ныне взор. В нее ты вступишь, и злодей погибнет от руки твоей. Откройся, кто ты, благодатный? В пустыню кто тебя занес? Давно близнавшего селения, как были цвет уединения, жила Наина и она. Слава красавица и одна меня влекла. Толпою годы пролетели.
Счастливый путь. Прости. Люби свою супругу. Советов старца не забудь.